Уважаемые братья и сестры, все мы родились на этот свет по воле Всевышнего Аллаха. Каждый из нас уникален. Между стольким количеством людей на этой планете существует огромное количество различий во внешности, в интересах, в целях, во взглядах. Среди этого большого количества различий есть у нас и общие черты. Одно из таких качеств – поиск удела в этом мире. К этому стремятся все. Всевышний говорит: «О мой раб, усердствуй, создавая причины, и я не спошлю тебе твой удел». Всевышний повелевает нам прилагать усилия, чтобы получить свое пропитание в этом мире. В этом большая мудрость, заложенная в творении Всевышнего. Однако верующий должен быть чутким в выборе пути для поиска своего удела. В наш век, век изобилия, очень легко наткнуться на недозволенные источники заработка. Поэтому мусульманину необходимо повиноваться повелениям Всевышнего, следовать пути посланника, да благословит Аллах и приветствует, и праведных предшественников. Удел человека. Что говорится об этом в Священном Коране? С именем Аллаха Милостивого Милосердного, хвала Аллаху, мир и милость Его избранному посланнику, а затем: «О Аллах, научи нас тому, что нам полезно, и сделай нас полезными для совершения того, чему Ты нас научил. Увеличь нас в знаниях и деяниях, и прими от нас это, о Господь миров. Сделай нас из тех, кто слушает речь и следует лучшему из нее, и собери нас своей милостью со своими праведными рабами». Пророк, да благословит Аллах и приветствует, сказал: «Поистине, каждый из вас сначала формируется в чреве своей матери в течение 40 дней в виде капли, затем он столько же пребывает там в виде сгустка крови и еще столько же в виде кусочка плоти. А затем Аллах направляет к нему ангела, который получает веление записать 4 вещи. Ему говорится: запиши его дела, его удел, его срок, а также то, счастливым он будет или злосчастным, после чего в него вдувается дух». Так Всевышний предписал наш удел, когда мы еще были в утробе матери. Относительно удела человека приводится еще один хадис, в котором любимец Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, что ангел Джабраил сообщил ему: «Поистине, человек не умрет, пока не придет его срок, и пока он не исчерпает своего удела. Так бойтесь же Аллаха и стремитесь к уделу наилучшим образом. И пусть задержка в получении удела ни в коем случае не побуждает вас добиваться его путем ослушания Аллаха, ибо поистине получить то, что есть у Аллаха, можно только с помощью проявления покорности Ему». Всевышний Аллах в Своем благородном Коране говорит: «Всевышний увеличивает для испытания удел своим рабам, кому пожелает, и уменьшает, ограничивает, кому пожелает, после того, как Он расширил ему блага для испытания. Поистине, Всевышний ведает о всякой вещи, из него увеличение и удержание удела». Среди рабов Всевышнего есть те, которым Аллах даровал большой удел, а кому-то маленький. Во всем этом есть милость от нашего Господа и Его большая мудрость. Также Всевышний говорит: «Разве они не видят, не знают, что Всевышний увеличивает удел, расширяет, кому пожелает, для испытания, и уменьшает, удерживает, кому пожелает, для испытания? Поистине в этом знамение для верующих, в это удержание и увеличение удела». Человек, который пришел в этот мир, испытывается Всевышним. Наличием или отсутствием удела, здоровьем или болезнями, кто-то испытывается наличием силы или, наоборот, слабости. Всевышний в Своем благородном Коране говорит: «Скажи, поистине мой Господь увеличивает или сокращает удел тому, кому пожелает». Однако большинство людей не знает этого. Любой человек на этом свете должен искать свой удел, должен проявлять усердие в его поисках. Поистине Всевышний говорит: «О мой раб, усердствуй, создавая причины, и я не спошлю тебе твой удел». Также в Священном Коране приводится аят. Смысл: «Он тот, кто сделал для вас землю покорной. Перемещайтесь же по ней во все стороны и ешьте из его пропитания. К нему ваше воскрешение». Как праведные предшественники искали свой удел в этом мире? Посланники и пророки искали свой удел в этом мире путем осваивания различных профессий. Также, беря с них пример, и другие приближенные ко Всевышнему рабы искали удел, трудясь в этом мире. Любимец Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Никто и никогда не ел ничего лучше той еды, на которую он заработал своими руками. И поистине, пророк Аллаха Дауд, мир ему, питался тем, на что он зарабатывал своими руками». Абдулла ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что пророк Адам был земледельцем, Нух — плотником,
Идрис занимался шитьем, Ибрахим и Лут тоже были земледельцами, пророк Салих был торговцем, Давуд изготавливал кольчуги, а Муса, Шуайб и любимец Всевышнего, пророк Мухаммад, да благословит Аллах и приветствует, были пастухами. Религия ислам призывает мусульман дозволенными путями искать свой удел, остерегаться запретных путей. Поэтому верующий должен создавать причины поиска удела именно на благом, правильном пути, а после уповать на Всевышнего. Однажды пророк Всевышнего, да благословит Аллах и приветствует, увидел возле мечети человека, просящего милостыню. Он спросил у него, почему тот просит у людей. Тот ответил, что у него больше нет другого выхода. Тогда посланник спросил у него, «Нет ли у тебя чего-нибудь дома? У меня дома есть кувшин и покрывало, на одной половине которого я сплю, а другой укрываюсь», — ответил он. «Иди и принеси их мне». Этот человек принес их, и пророк, да благословит Аллах и приветствует, сказал, «Кто это купит у меня?» Один из мусульман ответил, «О посланник Аллаха, я куплю это за 1 дирхем». Пророк, да благословит Аллах и приветствует, сказал, «Есть тот, кто дал бы больше». Другой мусульманин ответил, «Я дам за это 2 дирхема». Пророк, да благословит Аллах и приветствует, продал эти вещи, а деньги передал бедняку из Медины, сказав ему, «На 1 дирхем купи себе еды, а на другой купи топор и принеси его мне». Когда бедняк принес топор, пророк, да благословит Аллах и приветствует, своими руками приделал к нему топорище. «Иди, руби дрова и продавай их, и чтобы я 15 дней здесь тебя не видел». Этот человек пришел через 15 дней. Он успел заработать 10 дирхемов, купив на одну часть денег еды, а на другую одежду. Пророк, да благословит Аллах и приветствует, сказал, «Это лучше для тебя, чем быть в судный день с клеймом попрошайки на лице». О поиске своего дела дозволенным путем. Всевышний в Коране говорит, «Тому, кто боится Аллаха, Он даст выход, избавление от сомнений в земной жизни и от наказания в судный день. Аллах даст ему выход и наделит его уделом оттуда, откуда тот даже и не рассчитывает его получить. Тому, кто уповает на Аллаха, будет его достаточно. Поистине, Аллах завершает все, что Он пожелал совершить». Аллах сделал для всего, для каждого творения меру, предопределил все еще до его сотворения. Мы все должны помнить, что наш удел записан еще тогда, когда мы были в утробе матери, и каждый верующий должен трудиться в этом мире, создавать причины для получения своего удела дозволенными путями. Однажды Али ибн Абу Талиб, да будет доволен им Аллах, слез со своего верблюда и направился в мечеть. Неподалеку он увидел мальчика, подозвал его и сказал ему, «Побереги это, пока я не выйду», и передал ему уздечку верблюда. После своей молитвы Али ибн Абу Талиб вышел и нашел своего верблюда без уздечки, а мальчика не было рядом. Он отдал деньги одному человеку, чтобы тот сходил на базар и купил ему уздечку. Тот вернулся с той же уздечкой, которую у Али украли. И он сказал, «Пречист Аллах, если бы он постерег его, то я дал бы ему деньги за это, и он заработал бы их честным путем». А он поспешил и забрал эти деньги недозволенным путем. Если мы будем искать наш удел в этом мире дозволенными путями, страшась Всевышнего, в полной мере выполняя свои обязанности, создавая причины, то Аллах будет нам помогать в этом. Никто не сможет вкусить из твоего удела, и также ты не сможешь забрать чужой. Пусть Всевышний дарует нам понимание в религии, и пусть Аллах смилуется над нами. Мир вам и милость Всевышнего.